Дорогие россияны, будут заражать, за вас в российскую мову, чтобы вы знали, что нет не маньяк никаких преследований, ничего никто здесь никому не запрещает, нормальным людям. Естественно, ненормальных здесь арестовывают, которые несут угрозу обществу и так дальше. И сепаратистов тоже Но нужно арестовывать. Это все неправильно, и мне очень жаль, что надежный щит, говорят, что Россия – это… Сестра, брат. Я считаю, что Россия это для Украины дочь прежде всего. Потому что Россия возникла вследствие исторических событий того, что выход совсем Руси. Мне как раз мы это все знаем и помним. И мне кажется, вы тоже об этом знаете. Хотелось бы, чтобы наша дочь Россия относилась к нам как к своей матери а мы к ней как дочки, чтобы мы не были врагами, чтобы мы не считали свою дочку шедшей с ума, которая гоняется сейчас за своей мамой с топором и претендует на ее жилплощадь. Это очень неправильно. Понимаете? Мы желаем тебе, Россия, чтобы ты выздоровела. Надеемся, что нам придется для этого принимать какие-то неприятные меры. Мы надеемся, что э, процессы, скажем, внутри твоего организма смогут справиться с тем, что происходит в, в его голове. Ну вот так вот приблизительно, с такими метафорами желаю вам, россияне, чтобы вы, прежде всего, решили те проблемы, которые у вас есть, и не создавали себе новых, и не позволяли своему руководству создавать новые проблемы. Потому что у вас хватает проблем религиозного характера. Мы все наблюдаем сегодняшнюю Москву и исламизацию. И мы понимаем, что это как бы, демократия, но, с другой стороны, это то, что на сегодняшний день власть не решает. мы также наблюдаем, что происходит с Китаем, и мы об этом знаем. Опять-таки массовое заселение, и ты, я так понимаю, нелегальное, потому что определенное количество разрешенного туда входит 10 раз больше. Мне кажется, это основные проблемы, которые нужно Россия решать, а не переключать и внимание вашей в другие -то точки и создавать новые проблемы. Что-то мне подсказывает, что сегодняшнее ваше руководство, зажравшись, уже ведет политику против граждан России и в данном случае и против граждан Украины. И это ужасно. Хочу вам пожелать, чтобы вы с этим справились, потому что мы все сделаем возможное для того, чтобы справиться с этой проблемой, которую вашу руководство нам навязывает. И перестаньте быть уже паразитами, перестаньте развиваться за счет других народов, за счет других территорий. может пора создавать что-то свое и как-то развивать самих себя, потому что просто противно наблюдать, как наша дочка, понимаете, путем аферизма постоянного, афер каких-то превратила огромное количество народов и, э, просто в каких-то неопределенную массу народа, которая даже не развивается ни культурно, никак не развивается, а просто одни лозунги, названия, а толку мало. Мы даже не знаем, какие там есть народы, буряты, я ни разу не слышал их ни язык, мордвинов ни разу, всех же самих чукчи, я даже не знаю, как они правильно называются. Это ужасно на самом деле. Потому что это все политика Иглюзия, да, конечно, наверное, хорошо, ну, но не за счет уничтожения, за счет развития Александр... он должен происходить. ]嗯. Всего Спасибо. доброго.